Villarrica Volcano view. Del volcán Villarrica, ahí se puede ver las fumarolas. Ahí se puede observar bonita vista de todos los detallitos de la atardecer. Y algo se ve ahí extraño.
Volcano this afternoon. Sunset, very nice. Very special effect with the cloud. That cloud on the top of the volcano. Спутник. Первая искусственная луна. С этого началась космическая гонка. Запад едва ли осознавал всю широту технических достижений русских. Это был первый искусственный спутник на орбите Земли. Спутник. Спутник.